В эфире «Актуальное интервью», в студии Александр Хавренко. В Якутске сегодня открылся Всероссийский молодежный фестиваль исполнителей эпосов народа России. В нашу столицу съехались исполнители народных эпосов из различных регионов России, а также приглашенные эксперты. И сегодня гость нашей студии Людмила Дампилова, доктор филологических наук, главный научный сотрудник, координатор работы отдела фольклористики и литературоведения Института монголоведения, буддологии и тибетологии Сибирского отделения Российской академии наук. Людмила Санджибоевна, здравствуйте. Здравствуйте. Давайте начнем с эпосов. Сколько сейчас у нас эпосов и в каких народах России они наибольше сохранились? Вот точное число, сколько эпосов, я как-то вот так сказать не могу, но в целом хочу сказать, что эпос – это один из таких древнейших фольклорных жанров, с которым знаком каждый человек, потому что как мы родились, так с нашего детства мы все знакомы с героическим эпосом, греческим, римским эпосом. Мы росли на этих таких мировых шедеврах, и каждый народ уже свой эпос знает. И я, можно сказать, в Российской Федерации, ну и также в нашем ближнем зарубежье, во всех этих их на эпических праздниках была, и думаю, что каждый народ сохранил свой эпос, и нет народа, у которого не было бы своего древнего эпоса. Поэтому можно сказать, что число эпосов примерно столько же, сколько всего народа на этой нашей земле. Каждый имеет свои эпические произведения. Поэтому можно вот представить, что разнообразие эпосов, представленных, в общем-то, имеет свои отличительные особенности. Есть стихотворные тексты, есть прозаические тексты, есть тексты, которые поют, есть тексты, которые просто речитативом читают или просто рассказывают, как театр одного актера. Так что эпос это для народов, это, наверное, их сокровище, это единственное, одно из таких самых глобальных наследий, нематериальных наследий, которые хранит народ и старается вот как бы его возрождать, сохранять. А вот в первозданном виде, вот именно как искусство сказительства, у многих ли сохранилось? Вот это, я думаю, почти ни у кого нет. Даже вот Якутии мы считаем, что вот я вижу, я год-два раза почти приезжаю в Якутск и знаю всех исследователей наших якутских, знаю Алан Хасутов и знаю знаю исполнителей, и все же не могу сказать, что сегодня они вот исполняют аутентичный текст, который сочинили или который передали из века в века. Все равно уже живых вот этих передатчиков почти нет. Поэтому в основном читают тексты, которые выучили из письменных источников. Устный источник, устный эпос и письменный – это две разные вещи. И поэтому все же я прихожу к выводу, что сейчас тот период, когда эпос, если возрождает, то возрождает его в форме письменных из письменных этих. И, если уж брать в сравнение, например, с бурятскими эпическими традициями, буряты, вот совершенно нету сегодня ни одного рапсода, который бы читал текст. А если говорить о якутских, то в Якутии вот прямо процветает, что дети, что среднее поколение, что взрослые, разные традиции, разные территориальные районы, разные возрастные и гендерные. В этом отношении, я считаю, Якутск – это уникальный регион. А для чего нужно изучать сейчас эпосы? Что это даст современному человеку? Это вопрос, конечно, очень интересный, потому что я вообще думаю, что надо делить зрителя так же, как мы и читатели делим, на таких поверхностным видением, средним видением и глубочайшим видением текста и контекста. И если говорить об эпосе, то для широкого читателя, я думаю, что это должен быть как восприятие
своих истоков, своего, вот говорят, есть у человека генетическая память. И вот эта генетическая память через поколение передает тебе какие-то древние твои традиции. Вот ты должен знать свой язык, и зная свой язык, в твоей памяти возникают какие-то слова, которые ты уже сегодня, не зная, в контексте можешь воспринимать. И это все великолепно сохранилось в эпическом тексте. А еще эпос интересен тем, любой эпос, что всех народов, они все написаны вот в основном в стихотворной форме, и это формульные выражения. Формульные выражения – это клишированные тексты. И когда вот это формульный клишированный текст, его механически заучивают и передают из века в век, не меняя. И когда текст передается из века в век, не меняя, это получается, что память, вот это поколение передается. И какое красивое слово, какое упоение творческого вот этого актера, этого сочинителя, когда тебе передается, и если у тебя есть чувство восприятия, но не восхититься этим нельзя. Но все же я еще, это мое личное мнение, я так считаю, кто-то классическую музыку не воспринимает. Вот кто-то стихи не так воспринимает, вот, как кто-то один другой. Вот я боюсь тоже, что и к эпическому тексту, возможно, отношение может быть разное. Но все же каждый свой национальный эпос слушая, я думаю, вот восхищается внутренне, вот как бы, даже если он умом не воспринимает, он душой должен воспринять и восхититься. А есть еще такое мнение, что любой эпос содержит некий зашифрованный код. Вот, удалось ли вам, как ученому, расшифровать какие-то коды, о чем они нам говорят? Вот это исследование огромное. И знаете, вот когда народ вот этот начинает вот этот текст изучать, и каждому, вот все равно эпос, когда читаешь, все время хочется узнать, а каков его генезис, то есть каково его происхождение, откуда пришел этот эпос, где было начало этого текста. А чтобы понять начало этого текста, хочется понять, откуда вот это слово тут взялось, и есть ли в нем какая-то древняя основа. Вот Нюргун-Ботар стремительный, или вот какой-то эпос, где всегда главный герой в якутском эпосе сирота. И так удивляешься, а ведь сирота, такой образ, вот этот код сироты, он есть и в других эпосах, а может быть в тюрко-монгольских эпосах. И начинаешь думать, итак, близок ли якутский эпос больше к тюркским народам или к монгольским народам? И тогда начинаешь выявлять этот код сироты, в каком эпосе больше, в монгольских эпосах или в тюркских эпосах. Это надо исследовать. Вот сейчас, конечно, я считаю, что не только в отечественном эпосоведении, но и в мировом эпосоведении одним из главных вопросов является это вот, изучение в широком, как контекстуальном, междисциплинарном, так и вот национальных аспектах, чтобы все эпосы изучать в сравнительном аспекте. И тогда вот эти скрытые коды, они всегда становятся очень вот интересными. Вот у меня сейчас аспирантка пишет диссертацию, буддийские коды ищет, да, и там вот казалось бы, текст совсем без буддийских вступлений вкладывает, а там есть одна такая формула, что вот открыли священную книгу, вот, которая была вот, у Майдари. А Майдари – это божество буддийское. Откуда в тексте, в котором нет вообще буддийских наслоений, какой-то очень редчайший, один из таких божеств, и начинаешь снова опять же искать, откуда этот код, откуда пришел, откуда этот текст пришел с этой, возможно, формулой, и сохранился только вот этот небольшой вот этот кусок этого, а все остальные, может быть, какие-то материалы ушли. Так что этот вопрос один из интереснейших. И сегодня, в общем-то, все наши сибирское вот это сообщество мы стараемся, конечно, изучать. И у меня с якутскими нашими исследователями большие связи. Василий Васильевич Илларионов, один из известнейших якутских исследователей. Я с ним уже много лет в общей работы, общих аспирантов. И хочешь не хочешь, приходится вести все эти наши сравнительные исследования, выявлять и вот сравнивать.
вот каков эпос и каков его, конечно, самое главное генезис, то есть происхождение эпоса. А насколько сейчас молодежи это интересно, вот в мире цифровых технологий, когда все в интернете, все в гаджетах, насколько молодежь интересуется эпосами? Ну вот, я с удовольствием посмотрела, как прилетела к вам в Якутии социологические исследования, как ваша молодежь участвует в этом. Про нашу, про бурятскую молодежь я даже говорить не боюсь, а вот про якутскую мне хочется сказать. И вот видите, было какое-то забвение, а потом возрождение, и вот какой-то небольшой какой-то спад, а потом опять возрождение. И все равно я вижу, что если все правительство, если вся интеллигенция, если каждый уважающий себя человек к этому относится с уважением и считает, что нужно это возрождать, всегда найдутся, оказывается, и деньги, и возможности все это транслировать, показывать и развивать. И молодежи это действительно, думаю, интересно будет послушать. Ну, вот, видимо, именно для этого и задевается этот фестиваль. Расскажите немножко о нем. Чего вот вы ждете от фестиваля? Вот я думаю, что Арктический государственный институт культуры делает огромное дело. И вообще этот институт мне очень нравится своим направлением, что, вот как вы и сказали, для молодого поколения учит этому тексту. Я в прошлом году была на этом фестивале, поэтому в этом году для меня не новость, чтобы я что-то, может, что-то новое услышу и что-то это восприму. Но для меня вот интересно, что эти студенты, молодежь импровизирует, сочиняет свои новые вещи и новые технологии, используя какие-то вот эти новые формы сочиняет. И это, конечно, модернизация, это, конечно, не аутентичный текст, но это новая жизнь. И эта новая жизнь, это восприятие своих древних корней на новом этапе. Я думаю, это имеет огромные последствия. И фестиваль... Я и вот посещая эти фестивали, я была председателем жюри на международных фестивалях, эпосоведов, у нас Всебурятский бывает там тоже, и вот я считаю, что все это очень имеет будущее большое. Спасибо большое, Людмила Санджибойна, за такой интересный содержательный разговор. Удачи вам на фестивале, будем надеяться, что он пройдет плодотворно и интересно. Спасибо большое. Всего хорошего. Это было актуальное интервью. Всего доброго.